И всем привет, ребят, сразу говорю, это озвучка и может быть громко. Я так рад, что мы выбрали с этого этажа. А я нет. Что? Поехали обратно. Что непонятно, мы же вправду не будем ехать туда. Вы никогда меня не слушаете. Я вас всех ненавижу. Я ненавижу твои брови. Гррр. Я тоже умею рычать. Гррр. Да? Ура! Как ты смеешь такое говорить? Да как ты смеешь? Я ненавижу твои крылья. Мне не нравится твой тон, Шримпа. Мне не нравятся твои уши, твои рога, штуки. Ты берешь свои слова назад. Сейчас же. Шримпа никогда не извиняется. Я ненавижу лифты. Если так подумать, то они действительно немного жуткие. Мы сейчас разобьемся. Итак, ребят, к этому видео подходит к концу. Я надеюсь, вам понравился ролик. И всем до следующего видео. Спасибо за просмотр. Как всегда, пока. Надеюсь, мы еще увидимся в этот день. Поэтому еще раз всем пока.